Всем привет! С вами снова я, Алиса. сегодня я снимаю видео выражаю, что, что, такое? Права, «Что такое?». У а? меня вопрос был, что такое На Например, я вам расскажу. Внимание, конечно, не обращается, не получается, а чуть-чуть, а, не очень хорошо у меня получилось, но ничего страшного. Подвиги, жизнь большая, творческая. В общем, это, это рисунок, который ну, смотрит. Ну, да. И мужчина нашего И чтобы она состояла ну, из, получается, не только карандаш. Это Айтана. Да, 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 да. А сейчас, ну, у меня другая. Я просто ответила на вопрос, Ой, мама, да. да, ты знаешь, да? Ну, я да, конечно, ты меня любит. У меня тут помощник был сегодня. В общем, да. а сейчас я хотела бы да. видео про другое. Да. В общем, мы да. сегодня да. говорим, ну, я смотрю же да. дружку да. Вику, по идее, да, она тоже из Батуды, поэтому мы с ней лучше друзья, она. И но вот она мне будет положить, что-нибудь а в коробочку, а я ей а и ее на а, а, а она мне и моей я. Моей а что я положу, это будет, в общем, это будет вместе с как типа, все по вашим глазам сразу считываете. Все <говорит> <Ссылка>, правильно, <говорит> понятно. А, жена, конечно, знала про ваше похождение. А еще браки были? Да. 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 Тоже родились? Да, Максимка еще родился, потом еще. А, а это не балерина то Я уехал, я познакомился с так, балериной, с, с классичкой, жилетки <говорит> снимает. <говорит> вот. И вот и как там, ну, у нее был мальчик по имени Стасик. У нее, хотя у нее был мальчик, вот это вот, хотя у нее был мальчик, а при чем тут мальчик? Я потом, когда мы сошлись и официально за, я его узнаю, был Сколько 16. Да, Мак. И у ней были какие-то проблемы, да, со

Это <Taxi> okay. такая вот а, как Да, у меня есть вторая, но я не да. могу отдать, Ой, потому что она мне нужна. Ну, а здесь будет написано кое-что, я сейчас напишу. Она об этом знала? Да, да. Понимаете, я вы знаете вопрос, вообще... Вот я напишу. у нас в тебя были. А я вам оставлю <связать> А я не вам Нет, а я вам не оставляю в гримёрном столике для своих да, для... салоники. Что, что так, значит, все духи, косметику, которые я вам

встретились, э -э, выражаясь Дальше а это с... будет такой вот такой вот значок, или, ну, типа будет, такого блюка. Да, и да, тут да, да, такой вот. Это наших экспертов Тут написано 15 В общем, вот. Если меня плохо слышно, извините, пожалуйста, просто мне мало своего фильма, я снимаю в комнате, я на не Дальше что будет, это будет вот такой браслетик. Вот такой браслетик, кстати. Ручок и еще есть не тут два браслетика для ее малышки и мини. В общем, правда, вот, в общем дальше это будет вот такой и вот мясный вот чепчик. детей чепчик. Это будет лестный. Уберите руку, а не то и чепчик. Белого цвета это будет Леночки. Дальше еще для ее новая игрушка, у меня такая вот бананочка. Да, такая вот бананочка, и это будет тоже для ребенка. Дальше это будет вот такая вот кофточка, прикольная тоже для ребенка. Ее Да. Так, и дальше я... Да, да. <клево> <клево> вообще я это... вообще это следом надо Ну ладно, ничего страшного, я ей сейчас да Это будет вот такой вот такой группе, на самом деле очень маленький. Что сейчас у нас такой, типа большой, ну, как реально. на самом деле маленький. Да, это вот пока что все. Дальше, что я дам вот из этой сумки, это будет у нее, получается, для ее малышки, на мальчик, она играла, вот такая вот сумочка очень миленькая. Это будет это будет вот такая вот штучка, сюда можно типа все в общем, вперед на подарки. Дальше, что это будет? Это будет очень приметный дракончик от такого вот плана. И это будет... А да. Тут на фоне есть у меня волосы или нет, примерно Это будет такой такая Это, наверное, все, что я им отдал. А, это все, что я отдам. Да. Но я еще, конечно... Не, на... Я еще можно добавить кертика, да? Вместе. Для Души, которые будут зрители, и сейчас я хочу сказать, что мне сегодня девочки дали. Я Когда я простужен, у меня болит голова, заложен нос, и я сплю на ходу.

да. Кто знает игру Аватар, напишите в комментариях. Вам она может тоже не закупаться за заказом. В общем, она у нас прям Она не художница, конечно, но она очень хорошо. Мне нравится, как она рисует. Поэтому я ее попросила сегодня нарисовать Аватар. Это очень крутой Аватар. Вот, такая вот такая вот местная девочка. Смотрите, можете на ее на подписи очень полезная девочка, я ее знала Эмилия, Эмилина, она вообще голодая. И вот, ну, кошка просто И, в общем, это с вами был канал Лиза Плейс. Это вот все, что я что отдам на ее вкусе. На ней у нас еще, И я сделаю обзор на зеленые... В общем, что нам не десчет, я это все покупаю и все вам покажу. Всем пока! С вами была я, Лиза. Подписывайтесь на мой канал <решил> и ставьте пальцы вверх. Всем пока!